однажды Господь, когда Он был в теле на земле, Иисус, сказал некоторым из народа и фарисеев, чтобы они исследовали Писание. Он говорит, исследуйте Писание, потому что вы думаете получить спасение через него. Исследуйте Писание, потому что Писание говорят обо мне. Это значит, что все, что говорили пророки, и все большинство, что написано в Ветхом Завете, не считая некоторые истории, которые там есть. Большинство этих истин, они должны были направлять людей, сердца людей к пониманию Бога и пониманию того, кого Господь посылает на землю. Иметь откровение об Иисусе. Поэтому Иисус сказал, именно Писание указывает на меня. Вы учите Писание, вы вникаете в Писание, которое указывает и направляет вас на меня. Но когда я прихожу к вам, вы не приходите ко мне. Вывод какой? Они и не поняли, что Писание указывает на Иисуса. И когда приходит тот, на кого указывает Писание, то Писание становится не первичным. Потому что Писание становится средством для того, чтобы познать того, на кого указывает. В Новом Завете эта истина тоже имеет место, но не только это. В Новом Завете еще что-то добавляется, но эта истина тоже имеет место, потому что и в Новом Завете есть много истин, которые ведут нас к Богу. Вы не должны не забывать, что Новый Завет имеет в виду не только евреи, которые через обетование отцов как-то могли слышать и знать о Боге, истинного Бога. Но наряду с этим Бог имеет в виду теперь и язычники. По количеству на земле их больше, чем евреи. И Бог, конечно, знает, что они были безбожными, не были людьми обетования. Нам никто не рассказывал об истинном Боге, поколение за поколениями, веки за веками. Бог имеет в виду и язычников. Дал слово, дал истины, которые зафиксированы в Новом Завете. Эти истины рассчитаны на то, чтобы помочь нам прийти к Богу и познавать Его. Аминь. Чтобы помочь нам прийти к Богу и к Иисусу, чтобы познавать Его. Поэтому исследуем Писание. Писание приводит нас к познанию Бога. Исследуя Писание, Писание приводит нас к познанию Иисуса. Исследуя Писание, Писание приводит нас к познанию Духа Святого. Они должны были, первый народ Божий, они должны были изучать Писание, чтобы познать того, кто придет. Мы должны изучать Писание, чтобы познать того, кто уже пришел. Аминь. Слава Господу. И также нам нужно Писание, не просто читать Писание, зубрить, изучать Писание, чтобы через полученное откровение из Писания мы могли прийти к познанию того, кем мы стали и кто мы. Поэтому сегодня я хочу начать маленькую тему, которую я называю так. Откровение о церкви и о ее врагах. Мы будем говорить о церкви и о врагах церкви. У церкви есть враги. Откровение о церкви и о ее врагах. Понимаете, христиане и даже не христиане, некоторые атеисты и неверующие, много оккультистов и люди других религий стремятся знать
что же такое церковь Иисуса Христа? Оккультисты очень изучают. Они читают Библию и другие книги, чтобы они могли понять, что же это такое церковь Иисуса Христа. Некоторые атеисты, даже отрицая Бога, когда они стали слишком много о церкви, некоторые очень заинтересованы были, они читали истории Иисуса, апостолов, чтобы знать, не для того, чтобы проповедовать Евангелие, уверовать, нет, для того, чтобы знать и потом критиковать, что такое церковь, откуда и что это такое на самом деле. Люди других религий также имеют интерес и изучают, что такое церковь. Потому что им надо знать. Потому что они, куда бы ни ехали, они слышат о церкви Иисуса Христа. Для некоторых другие религии это как помеха в их деятельности. Что это за церковь, о которой повсюду говорится, и везде что-то они творят. Поэтому о церкви Иисуса Христа говорят повсюду. Бесы очень много говорят и изучают церкви. Оккультисты очень много говорят и изучают церкви. Нелепо становится, когда христиане не очень проявляют инициативы и не очень ищут, исследуя Писание и читать даже другие исторические книги, чтобы знать, что такое церковь. Мы называем себя церковью или частью церкви, но мы не очень исследуем вопрос различными путями и книгами и Библию, чтобы знать, что такое церковь, то есть кто мы такие на самом деле. Некоторые оккультисты могут сообщить тебе информацию о церкви, которую ты не знаешь. Некоторые атеисты могут рассказать тебе историю церкви, которую ты не знаешь. Мы даже не знаем свое прошлое. Откуда церковь началась, что происходило с церковью до сегодняшнего дня. Мы считаем, что это самое главное веровать в Иисуса Христа, получить жизнь вечную, а все это не очень важно. Вот. Я думаю, что это одна из причин, которая делает церковь слабой. Наша тема будет называться «Откровение о церкви и об ее врагах». Я поделюсь с вами, Бог позволит, 3 части этого учения. Я поделюсь с вами некоторыми вещами, которые вы знаете, но я поделюсь с вами об этих вещах по-другому. По сути, я не думаю, что что-то новое вы услышите, но вы услышите что-то глубокое. Потому что, говоря о церкви, многие люди, даже не христиане, в том числе и сами христиане, мы с вами, знают некоторые вещи. Знаем некоторые вещи. Мы знаем точно, например, церковь – это экклесия. Вы слышали это слово? Конечно. Экклесия. Ну, расшифруется таким образом, что это собрание призванных или вызваны из тьмы. Мы знаем об этом. Правильно. Она так и есть. Мы также знаем, что церковь – это тело Христа. Правда, да? Тело Христа, церковь – это тело Христа. И каждый член церкви, он является членом именно в этом теле. А глава сам Христос. Мы также знаем, что церковь – это Божья семья. Правда, да? Поэтому и мы называем друг друга братья и сестры. И общий наш Отец – Бог. Общий наш брат – Иисус. Итак, мы также знаем, и во многих местах мы слышали, читали разные книги о том, что церковь подобна Божья армия, да? Которая
воинствует не плоским оружием, но духовным. Также мы научены, что церковь – это подобно духовная школа. Поэтому в церкви мы не просто поем и молимся, и преломляем хлеба, но мы изучаем духовную вещь, изучаем Писание. Поэтому церковь может проводить или открывать такие школы, где библейские школы, семинары, то и другое. Это как духовная школа. Мы также знаем много чего в этом плане. Мы также слышали много раз, знаем, и некоторые из нас сами могут проповедовать, учить других о том, что церковь имеет определенные цели. И одна из целей церкви – это то, что церковь призвана проповедовать Евангелие. Да? Или вы этого не знаете? А также приводить людей к Богу, к Христу, к спасению. Мы также знаем, что церковь призвана молиться. Не молящаяся церковь – это не церковь. Церковь призвана молиться. Поэтому даже когда церковь имеет помещение, которое называется «дом молитвы», в кавычках, да, Бог сам называет это «дом мой», «домом молитвы» наречется. То есть церковь – это институт молитвенников. Церковь – это то сообщество людей, которые призваны молиться и творить добрые дела. Мы все это знаем, как раз это и есть церкви, это и есть то, к чему Бог призвал церковь, и все это правильно, она так есть. Если какие-то проповеди, учения или книги звучат именно, раскрывают то, что мы перечисляем, это Слово Божие, это истина, так она есть. Я сказал мало, мужи Божьи могут добавить еще много чего. Это все правильно. Но, зная все это, мы порой можем иметь ограниченное познание церкви. Хотя то, что мы перечислили, и много чего есть еще, дает нам как бы объемное знание. Но несмотря на это объемное знание, мы можем все равно как бы немного, я имею в виду, не глубоко понимать эти вещи. Поэтому в этих рассуждениях мы попытаемся посмотреть в Писание и в жизни, чтобы углубить наши знания касательно церкви. Потому что мы являемся частью церкви, да? Мы должны знать, кто мы. Понимаете? Иногда... Хорошо, давайте сначала откроем Евангелие от Матфея. Я прочту 16 главу и с 15 стиха. Там написано: когда Господь спрашивал у учеников, за кого меня люди принимают? А потом сказал: а вы за кого меня принимаете? Они молчали. А потом Петр сказал: ты Христос, Сын Бога Живого. И Иисус сказал: блажен ты, Симон, потому что не плоть и кровь открыли тебе это, но Отец мой, сущий на небесах. Мы можем познать Иисуса, если Бог открывает нам Сына. Мы можем познать Отца Небесного, только если Иисус открывает нам Его. Только они знают хорошо друг друга. И они могут использовать Писание, чтобы открывать нам Иисуса или открывать нам Отца. Аминь. И потом Иисус сказал: ты, Петр, то есть ты камень. И на сей камень я создам церковь мою, и врата ада не одолеют ее. Иисус сказал:
я создам церковь мою. Я создав свою церковь, и врата ада не одолеют ее. В то время, когда он говорит, я создам, он не говорит, я создаю. То есть в то время он указал на некое будущее событие. То есть в определенное время, которое вот-вот наступит, я начну создавать свою церковь. То есть, другими словами, я буду создавать свою церковь. И Иисус сказал, что Он сам будет создавать церковь. Церковь, по логике Иисуса, создается. Мы имеем понимание, что церковь рождается, или церковь родилась в день Пятидесятницы. Можно так сказать. Но по логике Иисуса, церковь создается. Он сказал, я создам церковь мою. Скоро я буду создавать свою церковь. Он назвал свою церковь. Я буду создавать это. И потом сказал, и врата ада не одолеют ее. Иногда, чтобы нам знать много чего о какой-то вещи, мы можем смотреть на эти вещи глазами врагов. Чтобы знать много об одном человеке, иногда уместно смотреть на этого человека глазами его врагов. Потому что мы начнем думать, а почему они являются его врагами? Что он плохо им сделал? Почему они его не любят? Когда мы изучаем эти вопросы, мы можем больше узнавать этого человека. И Иисус сказал, я создам церковь мою, и врата ада. Он сразу указал на первый враг. Врата ада не одолеют ее. То есть Иисус даже создает церкви относительно врата ада. Вы со мной? Ну хорошо. Поскольку церковь также является духовной школой, я думаю, что я дам вам напрячься сегодня. Поэтому иногда, чтобы узнать о каком-то человеке, мы можем знать много о нем. Но некоторые мы можем знать, если мы услышим, как его враги говорят о нем. Потому что то, что враги знают, почему они его не любят, почему они говорят и хотят убить его, мы можем узнать об этом только из уст врагов. Он сам, может быть, об этом нам не скажет. И Иисус сказал, я создам церковь мою, и врата ада не одолеют. То есть Иисус предвидел, что будет врата ада, который будет захочет разрушить церковь. Почему? Если церковь это всего лишь духовный институт, причем тут врата ада. Вы знаете, что оккультисты тоже, они учатся свой оккультизм. Это духовное занятие. Почему это врата ада на них не нападает? Если церковь это всего лишь Божья семья, где все братья и сестры, причем тут врата ада? Мы никого не трогали вообще. Братья и сестры ходим друг к другу в гости и общаемся. Но Иисус указывает, что будет врата ада. Иисус сказал, Господь сказал, «Се создам церковь мою». Хорошо, давайте оставим врата ада отдельно. Мы вернемся к ним потом. Я поговорю более детально о конфликте между церковью и врата ада. И я обозначу, что такое врата ада, и мы раскроем всю мозаику врата ада. Но это потом. Иисус сказал, «Се создам церковь мою». То церковь создает Иисус, Господь. Церковь принадлежит Ему. Поэтому не зря называется церковь, это тело Христа. Господь Иисус в человеческом прославленном теле находится на небе. Поэтому Он послал. Они с Отцом
Посылали Духа Святого, или Дух Святой пришел от них, чтобы заниматься делом Иисуса. Поэтому церковь создает Иисус. В практике в этом помогает ему кто? Дух Святой. Но что такое церковь, о которой говорит Иисус? Видите, он говорит, создам церковь свою, то есть одну. Одну. В ветхие времена у Господа был народ, который мы знаем, мы часто выражаемся так, первый народ Божий, да? Евреи. Поколение за поколением люди рождались в этом народе, умирали, другие рождались, умирали. Он начал этот народ от Авраама. Потом Авраам не стал, Исаак не стал. То есть люди уходили, появлялись, уходили, появлялись, уходили. Но он продолжает называть этих людей мой народ. Хотя лица менялись, судьбы менялись. Подобно как здесь. То есть были люди, которые были в церкви. Они ушли. Другие родились, продолжают это дело, взяли эстафету. Бог продолжает называть это церковь мою. Итак, церковь Иисуса Христа – это одно сообщество или один народ. Туда входит, будьте очень внимательны, те, кто когда-то жили, живут и будут жить на этой земле. Из всех рас, национальностей, поколения, языков, времени. Итак, церковь Иисуса Христа, или по-другому скажу, христиане всех поколений, которые были, есть и будут, христиане. Не все христиане являются церковью Иисуса Христа. Потому что есть две категории христиан. Есть христиане, которые рождены свыше, а есть христиане, которые не рождены свыше. Я называю их те, которые недалеко от Царства Божьего. Итак, церковь Иисуса Христа – это те христиане, которые родились свыше. Если человек является христианином, это не значит, что он уже является частью церкви. Нет. Потому что у Иисуса не было лексикон христианина. У него был лексикон рожденный свыше. Кто рожден от моего отца, тот со мною. А кто не рожден, тот не со мною. То есть те, которые с ним и есть, рожденные от Бога, как и он сам, они являются церковью. Но другие могут быть христианами. Но если эти христиане не рождены свыше от воды духа, то они не являются церковью Иисуса Христа. На этой земле жили, живут и будут жить много христиан. Одни рождены свыше, другие не рождены свыше. Те, которые рождены свыше, они и являются церковью Иисуса Христа. Христианин – это кличка. Христиане, они получили эту кличку в свое время. Именно в Деянии написано, когда были силы гонения, и когда фокус церковь начаток двинулась, они стали развиваться в Антиохии. И житель Антиохии с таким желанием насмехаться над нашими братьями и сестрами, из-за того, что они исследовали и приняли решение жить по учению, которое Христос оставил, и они и называли их христиане. То есть, те, которые исследуют и хотят жить по учению Христа. Потому что у них такие выражения были нормальны. Например, эпикурейцы, да? Те, которые исследуют и хотят жить по философии
эпикурей. Поэтому здесь точно так же. Поэтому христиан или христианин это не есть наше название или имя от Бога. Это была кличка, вообще это было как бы позорное название, в унижение. Но так произошло, в силе каких-то политических обстоятельств, это осталось у нас и воспринимается сегодня нормально. Поэтому не всякий христианин является церковь. Только те христиане, которые рождены свыше. Поэтому Иисус сказал, если кто не родится свыше, он не может войти в Царство Божие. Еще. Иисус сказал, создам церковь мою. Мы теперь поняли, что церковь одна. Это духовное сообщество. И это духовное сообщество развивается на физической территории, которая есть земля. Значит, у церкви есть два лица. Или две стороны. Есть внешняя сторона, из-за того, что люди являются физическими. Христиане, рожденные свыше, они еще в физике находятся в теле. Поэтому мы видны на этой земле как физические личности. Будучи физическими личностями, мы разбросаны по лицу земли. Правда? Но в духе, мы как духи, Бог видит нас как вместе. Поэтому в духе мы как будто занимаем разные места, мы далеко друг от друга, то есть физически. А в духе мы недалеко друг от друга. Поэтому в духе Бог видит нас как одно сообщество. Но из-за того, что мы живем в разных местах, поэтому появились или появляются поместные церкви. Поместные церкви необходимы для того, чтобы мы имели общение и практика жизни Царства Божьего. Но в духе все эти общения и практики жизни Царства Божьего соединены вместе как одно сообщество. Теперь, христиане, которые рождены свыше, они разделяются в три категории. Есть первая категория, которую мы называем посвященные. То есть церковь – это христиане, рожденные свыше. Но посреди них есть те, которые мы можем назвать посвященные. Это означает, они рождены свыше, христиане, они члены церкви, они посвященные. В чем их посвященность? В том, что они имеют общение друг с другом, и они пребывают на собрании. Они имеют общение и пребывают на собрании. Они имеют общение и пребывают на собрании. Что значит пребывать на собрании? Пребывать на собрании. Значит, они сходятся вместе, чтобы утверждаться как церковь и совершать или практиковать жизнь Царства Божьего. Поэтому молимся вместе, принимаем хлебопреломление. Это и жизнь Царства Божьего. Евангелизируем, молимся друг за друга. То есть практикуют жизнь Царства Божьего. И они имеют общение. Второй – это те, которые отчасти посвящены. Они посвящены отчасти. Не очень. Это те, о которых апостол Павел говорит. Не оставляйте собрания ваши. То есть это люди, которые также рождены свыше, дети Божьи, они время от времени имеют общение с братьями и сестрами
к тому же выборочно. Они общаются с некоторыми, а с другими не общаются. Они считаются вот эти братья и сестры, а вот эти нет, подозрительные. Поэтому даже благословляя, они могут благословлять какую-то группу христиан, а другую группу они не благословляют. Эти люди тоже посвящены, но их посвящение частично. Это означает, они не имеют полноту общения с братьями и сестрами из Церкви Иисуса Христа, с одной стороны, а с другой стороны, не часто посещают собрания, где практикуем жизнь чего? Царства Божьего. Есть третья часть категории людей, которые также рождены свыше христиане, вроде они церкви, но они вообще не посвящены. Они ни на собрании не появляются, они не имеют общения. Вы такого видели? Конечно. Были год, а потом исчезли. Они не отреклись от Христа. Нет. Сказать, что они стали детьми дьявола, я бы с тобой поссорился бы за них. Я бы, нет, не подарил бы тебе руку с приветствие за этих людей, потому что они Божьи. Они призвали Иисуса, они спаслись. В них Дух Божий, но по каким-то причинам, может быть леность, может быть работа, может быть сомнение, может быть что-то еще, они мало-помалу отпали, и они перестали иметь общение, и они перестали утверждаться на собрании святых. Вот эти три категории и являются церкви. Иисус сказал, я создам церковь мою, вы теперь улавливаете, да? Врата ада не одолеют ее. Хорошо. Мы видим, что это есть та церковь, о которой говорится. Слушайте, пожалуйста. Не название делает церковь церковью. Вы заметите, когда сам Господь Иисус и апостолы говорят о церкви, они не говорят о тех названиях, которые мы даем друг другу. Например, Церковь Дом Божий, Церковь Откровения, Церковь Спасителя. Я не говорю, что это плохо, нет. Но это название не делает церковь церковью. Это сила нашей пребывания в цивилизации, где много чего меняется и развивается, да? И также мы живем в странах на земле, где есть определенные законы, поэтому когда ты приходишь, чтобы сделать церковь известнее, чтобы государство знало, что есть такая церковь, которая практикует веру Христа, они заинтересованы будут знать, где вы находитесь, чем вы занимаетесь, и вообще, как вас звать. Вот поэтому из-за этого появились названия. Название не показывает крутизны церкви. Нет. Это всего лишь, я бы сказал, символически, для внешних. Поэтому сама церковь Иисуса – это духовное сообщество, которое не имеет названия. Само название и есть имя звучит церковь. Мы имеем рядом другие религии. Другие религии не имеют опыта церкви. Поэтому нельзя сравнивать другие религии с церковью. Церковь Иисуса Христа – это не религия. Церковь Иисуса Христа – это сообщество, те, которые родились выше, как Он сам. Религии на земле есть и будут. Когда мы говорим о церкви, нельзя говорить о религии. Эти вещи, как бы, они идут параллельно, но они не соприкасаются. Есть другие вещи, с которыми церковь соприкасается. Хорошо. Наша тема называется «Откровение о церкви и об ее врагах». Я коротко обозначил и поставил некоторые ограничения, чтобы иллюстрировать церковь.
И мы не будем еще вникать тому, что мы уже перечисляли, что это духовная школа, что это семья Божия. Я думаю, что эти детали годами уже знаете, это сейчас нам не очень понадобится. Но то, что я сказал, это очень важно, чтобы увидеть границы церкви. Потому что бывает разные путаницы здесь. Человек перестал ходить на собрание, сказал, все, значит, он уже дитя сатаны. Вы что? Или какое-то название церкви звучит, церковь называется так, все, это поместная церковь так называется, значит, там Бог. Или вообще там Бога нет. Мы обращаем внимание на вещи, которые, по сути, малозначимые, не определяют духовные перспективы церкви. Поэтому я обозначил это от начала, потому что позже эти вещи все нам понадобятся. Хорошо? Итак, давайте посмотрим сегодня первую часть этого рассуждения, этого учения. Давайте для этого откроем Библию. И у всех есть Библия? Нет? Не у всех. Почему? Откроем Евангелие от Матфея. Вы знаете это Евангелие. Я прочту 5 главу с 13 стиха. Вы соль земли. Если же соль потеряет силу, то чем сделаешь ее соленой? Она уже ни к чему не годна. Как разве выбросить ее вон на попрание людям? Вы свет миру. Не может укрыться город, скажи город. Сообщество. Стоящее наверху горы. И когда зажигают свечу, не ставят ее под сосудом, но на подсвечнике, чтобы светить всем находящимся в доме. Итак, да светит свет ваш перед людьми, чтобы видели ваши добрые дела и прославили Отца вашего Небесного. Аминь. Начинаем с конца. Прославили кого? Итак, церковь – это те люди, которые Бог – это их Отец. Подобно как для самого Иисуса. Если для человека Бог не Отец, он не церковь. И он не часть церкви. Он может приходить на служение. Он может что-то там делать. Но он не церковь. Мы понимаем дальше. Да светит свет ваш так, чтобы люди видели ваши добрые дела. Это значит, церковь призвана творить чего? А что такое добрые дела для церкви? На этой земле творятся много добрых дел. Вы знаете, что христиане тоже творят добрые дела? Есть атеисты, которые у некоторых есть много денег, и они помогают бедным. Это тоже добрые дела. Подожди. Если человек от души творит добрые дела, скорее всего, он уже церковь. Кто-то меня спросил, но если он творит добрые дела по Богу, значит в любви, значит он уже рожден свыше. Хорошо. Господь говорит, вы соль земли, а потом он говорит, вы свет миру. Скажи свет миру. Самый первый лютый враг церкви – это мир. Но, по-другому скажу, не напрямую. Есть царство тьмы, которое наезжает или наехал на церковь, на мир, и оккупирует мир, и манипулирует миром, и использует мир. И даже берет мир как платформу, чтобы созидать свои оккультные дела.
Поэтому в Библии мы будем читать, скоро я прочту об этом. Весь мир лежит во тьме. Царство тьмы доминирует и управляет миром. С другой стороны, есть Царство Божие, которое Отец благоволит дать нам через Иисуса. Царство Божие сходит с неба. Слушайте меня, пожалуйста. Царство тьмы пришло с неба. Главный лидер царства тьмы это кто? А? Дьявол. Откуда он пришел? Он упал с неба. И в воздухе, в втором небе, и на земле, и в преисподней он созидает царство тьмы. Царство тьмы наезжает на мир, начинает контролировать, манипулировать и на основании этого созидать свои бесовские дела. Есть Царство Божие. Царство Божие откуда пришло? С неба. Потому что Бог, Отец, благоволил дать нам царство. Поэтому Иисус пришед, написано, Он пришед, и царство, владычество Его на раменах Его, чтобы передать это нам. То и другое пришло с неба. У Бога есть соответствие. Небесный может бороться только с небесными. Но поскольку и то, и другое спустилось на территорию земли, где есть физические существа, чтобы они бились, они должны взять контроль или оккупировать то, что находится на земле. Поэтому царство тьмы оккупирует мир. Царство Божие оккупирует тоже людей, которые из мира, и Он рождает их, перерождает их, и они названы. Кто? Да, громче скажите. Они названы. Кем они являются, вот эти дети Божьи вместе? Церковь. Поэтому от царства тьмы есть мир, а от царства Божьего есть церковь. Поэтому будете читать Библию. Кто становится другом мира, он становится, видите, кто становится другом Бога, он становится, потому что первый лютый враг церкви – это мир. Поэтому, если в миру человек становится церковным, как вы думаете, мир, друзья его, будет дальше с ним хорошо дружить? Нет. Иисус сказал, поэтому мир не любит вас. И не любите мира и все того, что вы. Потому что первый лютый враг церкви – это мир. Давайте по-другому скажем. Первый лютый враг мира – это церковь. Поэтому, чтобы знать церковь, иметь глубокое откровение церкви, надо знать его враг. Это мир. Мир желает худо церкви. Мир идет, чтобы вникнуть в церковь. Мир хочет поглотить церковь. И наоборот, церковь стремится, чтобы поглотить мир. Поэтому Иисус сказал, вы в мире, но вы не от этого мира. Апостол Иоанн будет говорить, вот оружие, которым мы побеждаем мир, вера наша. Мы побеждаем кого? Мир. То есть верой церковь побеждает мир. Это написано в Библии. Если речь идет о победе, значит предполагается война. Если речь идет о войне, значит предполагается врага. Мы не можем воевать с друзьями. Если речь идет о победе, значит предполагается война. Не бывает победы без войны. А если речь идет о войне, значит есть кто? Враг. Мы не можем воевать с друзьями. Вы на меня так смотрите, я что-то сложно говорю.
Запомните это. Первый лютый враг церкви – это мир. Почему? Потому что церковь – это то место, куда приземляется Царство Божие. Церковь – это представитель Царства Божьего на земле. В воскресенье я чуть-чуть говорил об этом. На некоторых собраниях я чуть-чуть намеками говорил об этом. Последнее время я стал об этом говорить часто. Может быть, не полностью. Я еще повторю. Господь Иисус сказал: создам церковь мою. Значит, у Бога была цель. Почему Он сказал: я пришел просто, чтобы спасать людей? Я буду спасать их, чтобы быстро они уходили в небо. Нет, Он сказал: я спасу их, они должны оставаться здесь, я назову их церковью моей. И сразу Он обозначил врагов. Значит, Иисус создал церковь для конкретной цели. Первая цель церкви – это покорять народа верой. Нет, подождите. Мы говорили, когда я перечислял в начале, да, что церковь должна приводить людей к Христу, должна проповедовать Евангелие. Это первый уровень понимания. Второй реальный уровень понимания, цель церкви звучит по-другому. Это в Библии написано: покорять. Скажи покорять. Потому что вера не передается от человека к человеку. Просто. Надо покорить людей. Покорять веру. А само слово звучит агрессивно. Вы чувствуете? Да, потому что идет война. Это первая задача церкви. Вторая задача церкви – церковь должна показать мощь Бога, мощь Иисуса Христа на земле. Что Он хозяин. Нет, подождите. Смотрите, царство тьмы откуда пришло? Угу. То есть, господин царства тьмы упал с неба. Правда, да? И упавший с неба, Он решил созидать на основании мира свое царство. И Иисус сказал: я иду следом за тобою. Как я изгонял, победил тебя на небе, так я побежу и изгоню тебя и с земли. Поэтому Иисус пришел на землю и начал разрушать дела дьявола. Поэтому написано: и для того пришел Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. И после того, как Он показал, как надо разрушать, Он вернулся на небо, и Он начал с Отцом рождать детей вместо себя. Поэтому церковь – это заместитель Иисуса Христа на земле, чтобы показать мощь Господа, для того, чтобы разрушать дела дьявола, чтобы воскрешать мир. Церковь – это агрессивный инструмент в руках Божьих. Поэтому много чего делает церкви, которые не являются задачей, которую Бог дал. Много чего делает церкви, которые показывают на то, что церковь не знает, кто она. Церковь – это агрессивный инструмент в руках Божьих. Самые слова, которые Бог использует, когда Он говорит о церкви, показывают агрессию. Но агрессия не против людей, агрессия против царства тьмы. Есть три инструмента главные, которые царство тьмы использует. Первый – это мир. Это самый быстрый. Почему? Очень просто. Потому что все люди когда-то жили в миру. Мир очень близок к нам. Порой ты смотришь все, что происходит в миру, ты чувствуешь, что это все имеет отношение к тебе. Потому что мы все творили то же самое. И порой это все преследует нас. Поэтому отчасти мы связаны с этим миром. Поэтому сатана, чтобы взять верх на церкви, надо внедрить опять туда что? Мир. Чтобы люди начали мыслить по-мирскому, относиться друг к другу по-мирскому, любить мирскую музыку, ходить на мирские места. Скоро, очень скоро, их вера станет слабой. Они уже не смогут побеждать мир. Это первая стратегия дьявола. Поэтому чем больше мира в церкви, чем больше силы Царства Божьего. Поэтому если в церкви мы не видим проявление мощи Бога, первый вопрос: насколько мир
внедрился в церковь. У мира есть две вещи. Первое – это грубые грехи. Второй – не грубые грехи. Просто мирской образ мышления и образ поведения. Порой ничего греховного там ты не увидишь. Ну что тут такого? Ну что такого? Ну там они зажигали, я тоже там посидел. Я вообще не пил водку. Просто посидел. Ну что такого? Ну все так думают. Да, ну я тоже. Но все то боятся. Ну в нашей стране, ну как по-другому? Выживешь. Видите, вроде ты не грешишь. Но это образ мышления. Ослабевает веры, и помазание не будет проявляться. Нету грехов редко. Я же никого не убил. Образ мышления выдает, что церковь наполнена миром. Однажды я нашел одно местописание в Библии написано, когда Бог говорит своему народу: не бойтесь ничего и никого, что боятся люди. Вы должны бояться только одного, ибо у вас только один страх, это страх Господень. Скажите мне, каждый из нас на самом ли деле боится только Бога? У нас много страхов. Чаще всего, когда ты сидишь в автобус, и люди рядом разговаривают, ты заметишь, то, что они думают, то, что и ты думаешь тоже. Когда они будут говорить о страшилах, которые происходят в стране, или приближается цунами, ты точно так же будешь страшиться, как он. Мы не видим разницу. Почему? Потому что мы одно ногой в миру. Поэтому помазание и сила Духа не течет через церковь. Мы не грешим по-крупному. Нет. Ты не напивайся водкой, не куришь там на каждом углу. Все благочинно. Но образ мышления другое. Образ мышления чуть-чуть верующий называется образ мышления праведника. А чуть-чуть мирское. Образ выражения чуть-чуть праведника, чуть-чуть мирского человека. Поэтому иногда в церковь: о, возлюбленные, я так вас то и то люблю. В транспорт нажал: вы что, вы не смотрите, куда ходите? Видите? Потому что там мы не в церкви. Голос другой, мы наехали. Мы не согрешили вроде. Это называется образ поведения. Есть образ мышления, который приводит для нас к образу поведения и образ отношения. Как мы относимся к тому и к другому. Давайте, я на это остановлюсь. Понимаете? Смотрите, мир. Ну хорошо, я не о России говорю. Я люблю эту страну, потому что я здесь живу. И другие страны тоже люблю, потому что там тоже дети Божьи живут. Смотрите, ну возьмем абстрактно какой-то город или страну где-то там, ну где-то за океаном. Человек неверующий говорит: вот и наша страна, вот наша страна. Страна, хорошо, мы любим свою страну, мы будем то и то делать, чтобы страна процветала. Мы будем то и то делать, чтобы процветала. Все, мы будем то и то делать. Верующий сидит рядом, говорит то же самое. Или неверующий, ну хорошо, слово неверующий это слишком общее. Атеист говорит что-то о том, что вот в стране много продают наркотики, вот надо внести такие законы, находить эти, которые торгуют, надо их всех убить или выселить с этой страны и дальше. Чаще всего рожденный свыше человек церкви может говорить точно так же.
Хорошо. По логике Бога, верующий должен говорить по-другому. Почему? Я об этом буду говорить в будущем. Потому что они с неба пришли. У них взгляд неба. Ну хорошо, давайте я скажу что-то. Я много удерживаю. Смотрите, Иисус Господь наш брат старший, были на земле в теле. Аминь? Он жил в какой стране? В Израиле. Когда он жил в Израиле, как вы думаете, Израиль была свободная страна? Их оккупировали. Кто оккупировал их? Скажите мне, вы когда-нибудь слышали, чтобы Иисус хоть слово говорил против римлян? Вы когда-нибудь слышали, чтобы Иисус молился против римлян? Вы когда-нибудь слышали, чтобы он провоцировал восстание против римлян? Вы когда-нибудь видели, чтобы Иисус комментировал: наша страна была бы богатая, процветала, но эти понаехали, вот они оккупировали нас, и они так и сделали все, что у нас сегодня ничего нет. Вы когда-нибудь слышали из уст апостолов? Не было такого никогда. Потому что у него другой менталитет, он смотрит на вещи по-другому. Он знает, я нахожусь в этом мире. Точка, запятая. Где находится мой народ биологически. Но я не от этого мира. Это не значит, что он не заботится об этой стране. Он должен заботиться об этом, потому что он там живет. Но он вообще-то думает обо всем этом по-другому. Но слышишь, сегодня, когда рожденный свыше христианин говорит о стране, где он живет. Когда вы возьмете атеист, который не знает Бога, он говорит те же вещи. Один тот же менталитет. И у атеиста, и у кого? Страшно сказать. И у рожденного свыше. И еще рожденный свыше будет умудряться взять все эти неправильные мышления, озвучивать все это в молитвах. Поэтому, если посмотреть на церковь, поэтому я сказал, все, что мы говорим, все это хорошо. Но давайте посмотрим церковь. Чтобы знать церковь, надо смотреть на церкви со стороны его врагов, ее врагов. Это то, что я буду делать. Ведь, понимаете, церковь имеет лютый враг, это мир. Мир означает все люди, которые не родились свыше. У них менталитет ни с неба, ни праведника. Но вы заметите, человек церкви и человек, не рожден свыше, они оценивают ситуацию, говорят одни и те же слова, менталитет один и тот же, отношение к тому и к другому одно и то же. А в чем тогда это отличается? Поэтому мы часто не видим разницу между церковью и не церковью. Я слышу, как один человек сказал: меня пригласили на какое-то мероприятие. Я пришел в это ДК. Я не знаю, что это за мероприятие. Там было много людей, красиво одеты. И выходили один за других. Говорили, как они стали богаты. И они целовали друг друга, любили друг друга. Они так хвалили друг друга. Они так пели песни, все держали друг друга за руки. Я даже прослезился. У них такая любовь. Точно как в церкви. И он стал ходить туда. Потому что там он больше получает любви, нежели в церкви. Я лгу? Вы такое видели или слышали? Есть! Может быть, не в этом последние 2 года, но последние 10 лет это происходило. Я не буду называть. Происходило. Вот эта внешняя атмосфера, то, что мы можем находиться на какое-то мероприятие, петь одну песню, плакать вместе, еще не делать нас церковью. Конечно. Делать нас церкви — это принадлежность. Мы с неба пришли. И Иисус сказал: будьте осторожны. Вы в мире, но вы не от этого мира. Что это значит? Что нам уйти жить в лесу? Нет, Иисус сам находился там. Апостолы подумали, нам уйти из Иерусалима? Нет, находитесь там. Вы в мире, но вы не от этого мира.
Что значит не от этого мира? В чем разница? Разница, откуда кто питается. Откуда кто черпает знание. Откуда кто черпает богатство. Кто на кого надеется. Кто на кого надеется. Надеешься на человека, это человек мира. Надеешься на Бога, это человек Божий. Но вы заметите, большой человек Божий надеется на человека. В чем тогда разница? И неудивительно, что нет чудес в церквах. Образ мышления мирской. Образ выражения даже в словах мирской. Когда рядом есть верующие, тогда мы набожны. Как только мы попали в другое место, мы наезжаем на всех. Образ мышления диктует нам образ поведения и образ отношения. Отношение к тому и к другому. Поведение здесь, поведение там. Это все образ мышления. Есть образ мышления праведника, который должен быть урожден свыше, мыслит как Иисус. Поэтому апостол Павел говорит, те же чувствования, как и во Христе, должен быть у вас. Тот же образ мышления, тот же подход. Но редко это мы находим. Мы хотим жить, как все мирские. Почему? Есть здесь сейчас ответ. А потому что мы не знаем, как жить не как мирской. Как жить по-другому? Мы же с этого мира вышли, и не очень давно. Наше подсознание помнит, где мы получали кайф. Как? Мы не знаем, если я туда не буду ходить, а где я буду черпать энергии. Вообще. Если я то не буду делать, а как я буду жить? То есть жизнь теряет смысл. Как? Поэтому вроде рожден свыше, но продолжают жить как мирские. Поэтому и в молитвах, мирские молитвы, будешь анализировать то, что говорится. Я вам говорю, некоторые молитвы, которые верующие молятся, точно такие же слова ты можешь услышать из уст неверующего. Просто разница в том, кто к кому обращаемся. Мы обращаемся этими словами к Богу, а этот будет обращаться к людям. Но просьба будет звучать точно так же. В чем тогда разница? Скажи церковь Иисуса Христа. Аллилуйя. Вообще я только начал. Там мы читаем, вы соль земли. Что такое соль? Ну, об этом вы много слышали, поэтому не буду. Я буду говорить то, что вы мало слышали. Соль земли, соль. Ну, мужи Божьи говорят, соль это та вещь, которая может сохранять, чтобы рыба не портилась, да? То есть сохранять общество. Соль это когда варим много чего вместе, и мясо, и картошки, то и другое, чтобы было равновесие во вкусе, бросать туда соль. То есть соль как бы выравнивает вкус, запахи, да? Хорошо. И Иисус сказал, если вы потеряли такую способность, то эту соль бросают, и кто наступает на соль, ходит на попирание чего? Мира. Видите? То есть, когда церковь теряет способность быть солью, то мир становится круче церкви. Поэтому мир может руководить церковь. Это то, что мы видим иногда. Что церковь начинает копировать у мира, чтобы что-то продвигать. Маркетинг в миру, маркетинг в церкви. Это то, что мы видим. А, в миру используют то. Мы тоже начнем. Скажите мне, как вы думаете, кто
быстрее начали использовать интернет для своей выгоды. Церковь или сатанисты? Как вы думаете? Конечно. Это мы догоняем. Оказывается, можно тоже YouTube, чтобы благословить? Я не думал об этом раньше. Оккультисты сделали раньше нас. То есть мы догоняем мир. Мы порой копируем мир, чтобы что-то делать в церкви. Но должен быть наоборот. Потому что церковь может терять вкус соли. И тогда он становится на попирание мира. Понимаете, когда Иисус говорит, Он подбирает слова. Порой, если ты не осторожен, будешь просто читать. Нет, Иисус подбирает слова, точные слова. Он говорит, вы свет. Чему? Видите? Мы сказали, мир является врагом церкви. Но Иисус говорит, хотя и мир является враг, но я пришел спасти мир. Нет, у Господа есть такая лексикон. Если ты не собираешься со мною, это брат Виктор поделился своим будущим, то ты что делаешь? Ты мой враг, потому что расточать, то я собираю. Если мир против церкви, не собирает церкви, то мир становится врагом церкви. Но из-за превосходства любви Божьей, который должен течь через церковь, церковь должна помочь своему врагу. Поэтому церковь должен стать свет для мира. То есть мир, хотя и он стоит в позиции врага, но когда мы берем верх над миром, не для того, чтобы разрушить мир, а чтобы помочь миру спастись. Поэтому мы покоряем миру чего? Веры. Слово покорять, потому что мир сам не согласится. Люди мира не согласятся быть верующими. Поэтому духовные битвы мы покоряем. Но когда мы покоряем, не насильно, мы должны быть чем? Светом. Поэтому Иисус сказал, свет миру. Как церковь, как ты и я, можем быть светом для мира. Или свет миру. Господь сразу бросает там, некоторые слова говорит, город, который светит, освещает. Где должен находиться? Видите, он показывает положение. Если мир находится в долине смерти, то церковь, как город, который излучает свет, должен находиться, это духовное измерение, как будто выше, вдали от мира. Если мы спускаемся на уровень мира, мы не сможем осолять и освещать миру. Это значит, мы должны знать вещи, которые мир не знает. Самый первый свет, который можем перенести миру, это разум. Иоанн говорит об этом, что Сын Божий принес нам свет. И он говорит, тире разум. Знание. Заметь, что у мира иногда есть больше знания о духовных вещах, нежели церкви. К нашему удивлению, церковь осознанно охраняет себя, чтобы не быть доступной для знания. Знание надмевает. Я узнал о Боге, о Христе, достаточно. Я буду спасен. Да, ты будешь спасен. Но ты не можешь быть светом для мира. Исключено. Поэтому, когда мы порой находимся с людьми мира, они доказывают вещи, ты ничего не можешь ответить. Ты не знаешь это. Иногда некоторые люди мира могут спросить у людей церкви. То, что я уже говорил вам недавно. А откуда вы читаете ваши Библии? Откуда это Каин взяли жену? Я слышу, как некоторые верующие говорят, да я не знаю, разве это важно для спасения? То есть это не важно. Не было вопросов, которые задали Иисуса, чтобы Иисус не ответил. Поэтому он сказал, здесь есть больше, чем Соломона. То есть он выдавал такой разум, такую мудрость, что люди покидали города, искали его, чтобы сесть перед ним и услышать мудрость, знание.
Теперь возьми людей церкви и задай мне вопрос. Люди мира быстрее ответят, нежели люди церкви. Как ты можешь быть светом миру? Первый уровень света – это разум, то есть знание. Церковь должна... Мы же в этом начале говорили, что церковь – это духовная школа. Правда? Мы перечисляли, да, что является церковью. Да, говорили. Церковь – это семья. Я говорю, что я об этом не буду учить, потому что вы это знаете. Но я вернусь к этому косвенно. Вот я и возвращаюсь. Вы еще утвердите, что церковь – это духовная школа? Скажите, был бы вопрос, который апостолы задали бы Иисусу, сказали: Господь Иисус, а сатана откуда появился? А вообще кто он? Иисус: ой, вы вообще, зачем это нужно? Вы должны просто знать об ангелах. При чем тут сатана? Если ученики спросили: Господь, а как живут бесы? Почему они так учат? Иисус бы никогда не сказал: вы что? Об них не надо ни слова. Вы должны знать только о Духе Святом. Вы заметите, на сегодня в некоторых местах есть церкви, где даже о сатане не говорят. Говорят, если мы будем говорить, зачем он нам нужен? Мы только о Христе должны говорить. Меня кто-то спросил даже: Господь, Григорий, ты иногда много чего говорит о бесах, а почему ты мало говоришь о Христе? Я говорю: ты что? Давай я когда заговорю тебе о бесах, через них ты узнаешь больше о Христе. Понимаете, мы не можем знать много о человеке, если будем изучать его враги. Вы со мной? Конечно. Как ты можешь знать величие Иисуса, если ты не будешь знать величие сатаны? Если ты будешь знать могущество сатаны, на основании этого ты сможешь уразуметь величие Иисуса. Потому что он единственный, который разрушил дела дьявола. Значит, вау, если ты такой крутой, но есть кто-то, который разрушил. Все, когда узнаешь силы дьявола, и ты видишь, что эта сила есть некто, кто сокрушил это одним ударом. У тебя появляется вера, больше веры в могущество Иисуса. Ты узнаешь больше могущества Иисуса. Конечно. Конечно. А некоторые говорят: нет, то не надо, все, зачем? Как только заговорили о бесах, все, всю ночь они не спят. Как это возможно? Как это возможно? И таким образом церковь не может быть светом. Мы можем должны нести разум, знание людям, так что люди сядут и скажут: откуда эти люди знают такие вещи? Как? Как это? Откуда они спустились? Может быть, они инопланетяне? Говорят: да, это мы. Мы с неба пришли. Иной планеты, то есть небо, Царство Божие. То есть должна быть мудрость, знание глубоко, так, что люди с открытым ртом скажут: я годы прожил, я читал много книг, я сам писатель, но такие вещи я никогда не мог подумать даже. Покажите мне в Библии, где люди спросили у Иисуса что-нибудь. Иисус сказал, что это не надо, или я не знаю. Покажите мне. Но сегодня вы услышите сплошное: я не знаю. Да, есть вещи, которые сокрыты от нас. Потому что сокрыто принадлежит, а открыто принадлежит. Я апеллирую на основу открытого. Но я скажу вам, открыто очень много. Очень много. Знаем ли мы хотя бы 10%? Что церковь знает о павших ангелах? Что церковь знает о море? Когда в Откровении пишется, давайте я погуляю с вами по Библии. В Откровении написано, что когда Господь заключит мир и все закончится, Он скажет: море, отдай мертв, который в тебе. Ад, отдай мертв, который в тебе. Смерть, отдай мертв, который в тебе. Если это были только индивидуальные духи, он бы не сказал: отдайте. Значит, это определенные места. Где они находятся? Церковь не знает об этом. Некоторые бесы знают об этом. Потому что они там живут. Они оттуда. Церковь не знает об этом. Однажды я чуть-чуть сказал, недавно мы с вами были, да?
No te shobula tak. Ukus kamara. Ya chuchu te raskril a duka vadi. A duka vadi. Vitomu chisle I. Kako duka vadi viznacha tuda? Sirena. Nyeka tu prishivu jas. Ana sisa ya gode jila. Ya itere madumat. Kageta. No kada vu pa idiote. Kakultis anisa raskosh vama aduka vadi. Paitamo ani Beirut jertvu ini du noche chance noche vitrisa noche komore paklina. Katimo se победить этого человека если не знать откуда он питается. Как? Ты можешь изгонять этого демона и закрыть дверь. Как ты можешь... Понимаете, когда мы читаем, что Филипп пришел в Самарию, проповедовали, совершали там дела. И были там некий маг. Как его звали? Когда он посмотрел на проявление демонстрации помазания, сказал: вау, я тут вызывал себя за крутого, но крутой вот он перешел на его сторону. Как ты это сделаешь? Как? Что-то явно должно быть. Это называется покорять веры. Покорение всегда связано с проявлением и демонстрацией Бога, в кого мы уверовали. Тогда люди скажут: нет, я тоже пойду туда. А обычная реклама, люди мира делают то же самое. Они нашли какое-то дело и рекламируют везде то, что и мы делаем. Конечно. Поэтому вы видите, апостолы не рекламировали веру, они покоряли народу. Написано, что 3 года, там, где жили апостолы Павел, отделение, которые учили днем и ночью, это малая группа. 3 года вся Азия была наполнена, чудеса и знамения творились везде, и люди массами каялись, колдуны оставляли колдовство. Как ты это сделаешь, если ты ничего не знаешь даже о колдовстве? Как? Как? Как ты можешь победить колдовство, если ты не знаешь, что такое колдовство? Так, первое. Церковь становится светом, чтобы помогать миру, хотя он и враг. Алло, вы со мной? Это знание. Скажи знание. Кто-то взял одно местописание. Знание надмевает. Поэтому мне не нужно. Глупость это. Апостол Павел не это говорил. Он говорил о знании, неправильное знание, которое евреи искали для того, чтобы состязаться, а ты то знаешь, а ты, ну как философы делали. В этом духе он говорил. Знание решает все. Как только сатана перенес знание через змей, Еву, что произошло? Грех пришел в мир. Знание может направить нас в процветание, может направить нас в смерти. Земля сидит на знании. Те, которые приходят на пророческое учение, вы знаете об этом. И знание решает все. Где знание, там деньги. Где знание, там помазание. Потому что знание это слово. Сначала было, и потом все остальное. Знание рождает все, что ты видишь. Интернет родился, потому что у кого-то появилось знание. Он работал с утра до вечера несколько лет. Мы с вами слово... Само название интернет даже никого не было, даже никто не было на земле. Кто-то сел и знание, что-то пришло, и начали думать, собрали своих друзей, мучились. Сегодня мы имеем интернет, мы гордимся этим. Был один, вы знаете об этом, был один человек, начал это дело. А что, он сразу шел по дорогу, видел компьютер с интернетом? Нет, а откуда все появилось? Знание. Церковь поставил, чтобы нести знание людям. Побудь со мной, я передам тебе глубокое знание. Когда человек поговорит с тобой, скажи: ты сколько лет живешь? Ты говоришь, как будто ты уже живешь здесь 3000 лет. Скажи: конечно, я давно живу. Я вообще с неба пришел. Конечно. Поэтому в Библии написано, люди шли к Иисусу из-за 2 причин. Вот этим он покорил их веру. Какие причины были? Они шли к Иисусу для того, чтобы слышать Его. Потом говорили вещи, люди сели, сказали: благословена мама, которая тебя кормит. Это, они слышат, такие люди говорили: в веке живем мы, никогда не слышим, чтобы человек говорит таким образом. Даже фарисеи сказали:
своими друзьями. И вы что, услышали его, соблазнились, что ли? Написано, весь мир идет к нему. Для чего? Они слышали такие вещи, которые не могли думать. Как человек может быть знать такие вещи? Откуда у него все это? Вы читали об этом в Библии? Это первое, что зацепил их. Второй, это сила исцеления чудес. Иисус сказал, теперь я ухожу, и вместо меня вы, церковь, то есть каждый из нас, в совокупе с другими. То есть церковь должна высвобождать такое знание, что даже ангелы на небе сказали, мы долго живем рядом с Создателем. Мы это не слышали. Нет, вы меня не верите. Если в Библии апостол Павел говорит, дабы стало известным властям и начальникам на небе посредством церкви. Что? Глубокое знание. Когда павший ангел стоит перед тобою, и ты задаешь ему вопрос, он говорит, оформи еще раз, я такого никогда не слышал. Потому что Павел сказал, разве вы не знаете, что вы будете судить ангелов? От слова ангелов даже воля с дыбом становится. У них очень много знаний. Они быстро думают, сверхъестественное образом мышления. Но Павел говорит, это мелочь. Если будете расти, как ваш брат Иисус, вы задаете им вопросы на небе, они не будут знать. Но если церковь отказывается от знаний, как мы можем быть светом миру? Первая искра света – это знание. Это написано в послании Иоанна. Сам Иисус принес нам разум, знание от правильного источника. Как вы думаете, знание об аде, знание о царстве тьмы, откуда это знание? От кого? Конечно. Потому что Бог знает все. Разве не Он говорит через пророк Исаия? О, Херувим осеняющий, как ты был помазан в саду Божьем. Где это вы читаете? В книге оккультистов? Нет. Где это написано? В Библии, которая дана кому? Нам. От кого? От Бога. Там написано сатане. Конечно. Конечно. И Иисус говорит, когда нечистый дух выходит из человека, ходит по беззаконию. Кто это говорит? Кому Он говорит? О ком Он говорит? Видите? Поэтому знание, прежде всего, цена не тем, что содержит, а тем, аминь, источник от кого? Сила знания, прежде всего, не в самом содержании, а в источнике. Второй, ну хорошо, я понял, что даже это можно было 3 дня собираться. Ладно, я буду закругляться, чтобы не утверждать. Смотрите. Мир. Хорошо. Давайте прочтем. У меня просто много чего, я даже не знаю, что с вами сделать. Яков говорит, я бегло буду говорить. Прелюбодейцы, не знаете ли, что дружба с миром есть вражда против? Хочешь стать другом мира, тогда ты становишься врагом? Вот, я доказал это, они противятся. Слушайте, 1 Коринфянам 2:12. Разве вы не знаете, что мы приняли не духа, а духа? Видите сопоставление? То есть мир – это общество, как тело, которое заполнено чем? Духом. Поэтому мир живой. Потому что тело без духа, как только в тело вселяется дух, то тело становится. Итак, если мир живет,
материальные люди. Значит, в них вселился кто? Дух. Поэтому Павел говорит, Бог не дал нам дух мира. И в сопоставлении он говорит, мы имеем дух Божий. Там написано. Не дал нам дух мира, а имеем дух Божий. То есть мир имеет дух мира. Противоположность церковь имеет дух Божий. Именно из-за Духа Божьего мы можем освещать мир. Потому что Дух Божий знает все. И нам дан Дух от Бога, чтобы знать дарованное нам от Бога. Мы имеем Дух Божий и имеем ум Христов, который знает все. И помазание, которое вы имеете от Него, учит нас. Вы имеете помазание от Святого и знаете, громко, вы имеете помазание от Святого и знаете, это помазание Иисуса, которое отличается от помазания, которое написано, о, ты помазан был Херувим, о дьяволе. Это маленькое помазание. То есть, по тенденции, по перспективу, человек, дитя Божие, должен знать больше, чем сам сатана. Это перспективы такие у Иисуса. Но я же показал это. Мир, церковь. Одна из детей, которые используют царство тьмы, это мир. Дитя, которые используют царство Божие, это церковь. Они антагоничны. Но церковь должна взять верх, чтобы помочь и спасти, вырвать из лапы царство тьмы. Поэтому должен быть светом. Должен осилять такую мудрость, такое знание, что они полюбят из нас. Скажут, это мизер, мы пойдем туда. Но чтобы ты имел такое знание, которое будет выше это знание, тут должен быть другой дух. Поэтому это дух, превосходящий дух, это дух Божий. А здесь дух мира, сатана. Дух Божий выше сатаны. Поэтому должен быть наученный Духом Божьим. Мы не научены. Теперь, когда вы читаете Библию, особенно Луки, апостол Павел, будете понимать его. Мы не научены человеческим мудростью, но научены Духом Божьим. Поэтому мы соображаем духовное от духовного. А человек, который имеет дух, не может понимать, что происходит в духе. Церковь должна показывать превосходство в знании о духовных вещах. Я не говорю о науке, я говорю о духовных вещах. Мы же сказали вначале, что церковь это духовная школа. Или вы просто сказали? Вы предполагаете, что вы имеете в виду? То есть мы должны сидеть думать, что еще я должен знать касательно духовного знания. Что еще я не знаю? Я уверен, что мало из верующих так живет. Чем меньше знаний, мы считаем, что чем лучше. Бог сказал, погибает истребленный народ мой. Из-за чего? Конечно. Многие фантазируют из-за недостатка видения, значит, откровения. У нас мало. Нет, знание. Мало знания. Бог, слушайте меня, пожалуйста. Бог не доверяет людям большие откровения, если у них мало знаний. Если человек растет в служении пророческом, он должен набирать много знаний. Иначе большие пророчества Бог не будет давать ему. Потому что знание – это фундамент. Откровение – это то, что строится на фундамент. Конечно. Что еще делает церкви? Из-за того церковь названа светом миру. Аллилуйя. Хорошо, я помогу вам. Иисус сказал, чтобы да светит свет ваш так. Ой, если вы будете проповедовать где-то, возьмите эту фразу и проповедуйте об этом. Там много спрятано. Да светит свет ваш так, чтобы люди видели ваши добрые, что? Да светит свет ваш так,
чтобы люди видели ваши добрые дела. То есть свет, церковь, выражается через добрые дела. Иисус подбирает слова. Да светит свет ваш так, то есть она должна быть сильно, выражена сильно в добрые дела. А что это за добрые дела? Я с этого начинал. Некоторые атеисты тоже творят добрые дела. Что это за добрые дела, о которых говорит Бог? Всякие ли добрые дела являются светом? Как ты узнаешь, что это Божьи дела? Давайте я скажу некоторые вещи, которые я усвоил однажды. Потому что это вопрос очень сложный. Но мы распутаем, еще не станет несложно. Давайте откроем Деяния апостолов, 10 главу. Те, которые со мной давно, они знают эту реплику. 10 главу, 38 стих. Как Бог Духом Святым и силой помазали Иисуса из Назарета, что Он ходил, благотворя. Что такое благотворя? Аминь. Творил добрые дела. Слушайте, благотворяя, исцеляя всех, обладаемым дьяволом, потому что Бог был с ним. Начнем с конца. Церковь – это тело Христа, наполненный Духом Христовым. Мир, можно сказать в кавычках, это тело Царства Тьмы, наполненный Духом мира. Антагонично. Хорошо. Эта церковь должна проявить свет через добрые дела. Чтобы люди, видя эти добрые дела, они поняли, что эти добрые дела отличаются от добрых дел, которые атеист творит. Как ты это сделаешь? Значит, эти добрые дела, по сути, должны отличаться. Давайте я скажу. Если, например, ты идешь куда-то, и ты видишь бомж, который просит у тебя хлеб. Ты дал ему хлеб. Аминь? Ты доброе дело сделал. Приходит туда тоже сатанист. Гуляет, и тот бомж приходит к нему и просит тоже хлеб. Сатанист берет. Или вы думаете, что сатанист дает хлеба? Еще больше. Дали хлеб. Он тоже доброе дело сделал. Скажите, эти добрые дела, они являются добрыми делами. Правда? Ну, по-видимому. Как вы думаете, Бог прославится и по этому доброму делу, и по другому доброму делу? Где написано, чтобы люди прославили Бога вашего? Все оба, они добрые дела. То есть, вы хотите мне сказать, что через это доброе дело Бог прославится, и через другое доброе дело от сатаниста тоже Бог прославится. Потому что от Божьего скажет тому спасибо, да спаси Бог. И это тоже спасибо, да спаси Бог. Они похожи. Реплики, воздаяние одно и то же. Как ты узнаешь? Вот находится здесь. Написано. Он исцелял, освобождал людей, которые были обладаемым дьяволом. Слушайте меня, пожалуйста. Не за всякое доброе дело мы получим награды на небе. Есть два уровня награды. Сатанист, который творит такое доброе дело, он получит награды на земле. Когда он умрет, если не покается, пойдет в ад, и там нет награды. Человек Божий, который творит доброе дело, он получает награды и на земле, и я могу это доказать через Писание. Сам Иисус так сказал. Добрые дела – это те дела, которые Бог запланировал для нас, нам совершать во Христе. Это дела, которые продиктованы Духом Божьим и в которых проявляется сила Божья. Поэтому написано, благотворяя, Он освобождал или исцелял всех, обладаемым дьяволом. Как вы думаете, в то время, когда Иисус жил, как вы думаете, в том городе не были люди, которые могли кому-то помочь? А почему только к Иисусу люди приходили? То есть добрые дела разные бывают. Есть добрые дела, которые мы можем просто делать, потому что мы люди. Мы имеем жалость к другим. Это правильно.
Но есть добрые дела, которые мы должны делать, потому что мы дети Божьи. И чаще всего эти добрые дела связаны с конфронтацией дьявола. В эти добрые дела требуется помазание, сила и дары Духа Святого. Поэтому всякое доброе дело, которое, когда ты служишь в дарах, это возвышенное доброе дело. Это выше. Именно об этих добрых делах написано. Если мы это не уловим, мы запутаемся. Потому что христиане, когда у них праздник, они раздают хлеба на улице. Это тоже доброе дело. Также добрые дела, которые написаны здесь, это другие добрые дела. За этим стоит Дух Божий. И в этом проявляется сила и помазание Духа. Именно это есть добрые дела, которые делают церковь светом. Как Иисус проявлял чудеса, все шли к Нему. Фарисеи сказали, все идут к Нему. Мы потеряем авторитет. Все идут к Нему, надо убить Его. Почему люди шли? Потому что они шли за знания. И они шли за такие добрые дела, которые другие не могли творить. Фарисеи тоже могли делать добрые дела. Даже неверующие там могли делать добрые дела. Но добрые дела у Иисуса отличались. Если сатанист дает хлеб кому-то, это доброе дело. Но ты сделай доброе дело выше этого, который этот человек никогда не переживал. Скажите, мне всегда давали только хлеба, но этот дал мне что-то другое. Видите, он отличит это. Мне всегда давали то, все хорошо, но этот или эти люди сделали со мной или дали мне то, что я вообще не мечтал, не мог это получить ни от кого. Он сказал, я был слеп, но теперь я вижу. Поэтому грешник ли он или праведник, не знаю. Одно знаю. Видите, это доброе дело совершенно другое. Но что мы делаем? Мы дали кому-то хлеб, все. Мы ходим уже, как будто мы крутизна. Творим много добрых дел, еще доказываем. Саманчи. Некоторые атеисты делают больше, чем ты. Но если, кроме того, что ты дали хлеб, ты еще открыл глаза слепых, вот, это другое. Тогда они сказали, он не только нам хлеб дал, но он еще глаза слепые открыл. Поэтому надо ревновать о дарах духовных. Ну как ты можешь творить добрые дела, если у тебя нет помазания и не силы духа? Как? Это будет такие же добрые дела, как у всех людей. Алло? Алло? Как? Аллилуйя. Слава Господу. Давайте на это закончим. Деяния апостола 8 главу мы читаем, когда Филипп пришел в Самарию. Самария была окутана миром, дух мира. И на основании этого оккультисты появлялись. Оккультисты растут на доброй почве, которая называется мир. Потому что дух мира позволяет оккультистам, сатанинский дух, проявить себя. Когда Филипп пришел туда, он принес туда другой дух. Понимаете, мы иногда думаем, что если в мире, сам мир будет меняться. Скорее всего, ты будешь меняться в его пользу. Если Филипп приехал в Самарию и ходил просто молчал и молился, ничего бы там не было. Молитва имеет силы, но молитва не делает все. Написано, много может молитва. Не написано, что все может молитва. Нет, много, но не все. Он помолился в тайной комнате, а потом вышел на улицу. И он творил чудеса. Вот так он победил мир. Где? В Самарии. И платформа сатаниста рухнул. И тогда там написано, был один человек, его зовут Симон. Он выдавал себя за великого. И весь народ в Самарии, смотря на его чудеса, сказал, за этим человеком есть Бог. Когда Филипп пришел туда,
и проявили свет Иисуса. Каким образом? Чудесами и знамениями. Братья и сестры, я не лгу вас. Есть только две вещи, которые делают церковь светом. Это мудрость сверхъестественная, знание от Бога во всех сферах, в духе, и чудеса и знамения. Болтовня не делает нас светом. Споры не делают нас светом. Песнопение не делает нас светом. Это наше отношение с Богом. Мы можем петь здесь, люди мира могут смеяться над нами. Мы можем молиться в духе здесь. Даже апостол Павел сказал об этом. Если люди мира придут в вашу церковь, и вы там, конечно, хорошо молитесь. Шата-раба-баба. Даже видение видите. Они посмотрят и говорят, да, сумасшедшие, уйдут. Написано так. Но если вы начнете пророчествовать им, открывать тайны сердец, они упадут на... Свет пришел. Свет, я не лгу вас, это Бог, это так Библия говорит. Две вещи делают свет, мир, церковь светом над миром. Это сверхъестественное знание. Люди должны открыть рот сказать, откуда ты знаешь это. Как это возможно? И второй, это чудеса. Пока то и другое не будет, да, мы можем оставаться верующими, развиваться в поклонении, это все хорошо. Мы можем петь самые прекрасные песни здесь. Мы будем в духе, да и аминь. Это хорошо для церкви, но этим мы не повлияем на мир. Исключение, если только через это песнопение высвобождается помазание, который стреляет на улице. Бывали такие переживания, но они бывают редкие. Увидите? Поэтому мы созидаем вещи. Мы можем молиться здесь до упада. Хорошо, люди мира будут слышать, что они там бормочат. Все. Но когда мы выйдем, скажем, мы ничего не бормочем, иди сюда. Ты калека, стань во имя Иисуса. Я могу ходить. Все, завтра он будет здесь. Это называется свет миру. Пожалуйста, идите, творите чудеса. Я верю, что каждый верующий должен ревновать в том, чтобы ему время от времени творить какие-то чудеса. И еще лучше при людях. Чтобы они, видя ваши добрые дела, они что сделали? Пророчество им на улице. Пророчество, смотри на него. Женщина, когда ты так смотришь, я вижу. Начните пророчествовать.